Отче добрый, спасибо за это слово, которое мы слышали. Пускай Твое двойное помазание приходит не только на церкви Твоей, но и на всю страну. Пускай это будет Твой подарок Украине на день рождения. Именем Иисуса Божия мы просим сегодня, чтобы Ты открыл наши уши, наше сердце, принять от Тебя Слово живое. Я запрещаю всякие дела дьявола в жизни людей. Я молюсь, Боже, чтобы Твоя благодать не зашла сегодня. Исправь нас, проговори нас, научи нас сегодня. Это человек, который беспокоит о своем проблеме, тоже с груди. В прошлый раз я молился за правый грудь, но сейчас левый грудь. Господь исцеляет вас, положите руку на себя. Женщина, у кого проблемы с яичниками, Господь прикасается к вам прямо сейчас. Ложите руку на себя, Господь исцеляет вас. А также человек, женщина, у кого проблемы с бедро, правое бедро, и как будто кость это выходит из этого места, которое она была, положите руку. Наш Бог могутный спасти вас сегодня. Он исцелит и прикоснулся к вам. Отче, спасибо Тебе за Твои доброты. Говори слово, ибо мы готовы слушать. Во имя Иисуса. А также это правое плечо исцеляется. Положите руку на себя и примите ваше исцеление. Именем Иисуса Христа. Кто мне скажет, какой у нас месяц сегодня? Какой месяц? Месяц любви. И я хочу говорить и проповедовать об одной аспекте Божьей любви, которой мы часто говорим. Также, если здесь у вас проблема с кистью левой руки, кисть левой руки, Господь исцеляет эту руку, положите руку на себя и примите ваше здоровье. Значит, откройте, пожалуйста, Псалом 140, Псалом 140. Псалом 140. Псалом 140. Это месяц любви. Бог любит нас, правда ли? Кто скажет, Бог любит нас? Но часто мы с вами забываем, что любовь Бога к нам может проявляться и проявляется не только тогда, когда Господь отвечает на наши молитвы. Любовь Бога к нам не всегда доказывается или доказана, или проявляется, когда Он дает нам благословение. Любовь Бога к нам не всегда и не только тогда доказывается к нам, тогда, когда Он делает то, что мы просим у Него. Порой, друзья, любовь Бога к нам будет по-другому проявляться. Порой Бог будет доказывать свою любовь к нам как раз молчанием. То есть мы молимся, мы просим, мы умоляем и тихо. Небо как бы не реагирует. И мы иногда думаем, о Господи, где Ты? Потому что Бог хочет, чтобы мы знали, что Он есть Бог, не только когда Он дает нам то, что нам надо. Иногда нам нужно быть, и нам написано, утихните и познайте, что Он Бог. Если Бог говорит нам утихнуть, значит иногда Он сам бывает так в отношении к нам. Иногда Он молчит, иногда Он тихий. Допустим, примеры, когда Господь молчит. Иисус висит на дереве, на кресте. И Он только что выразил свою любовь к Отцу. Отче, спасибо, что Ты дал мне это шанс и так далее. А потом просит у Бога, чтобы Бог его избавил от этого. Господи, где Ты? Пускай минует его эта чаша. А что чем Бог ответил? Молчанием. И это молчание тот раз было молчание неприятности или неприятия Христа, а молчание любви.
Потому что если бы Бог ответил и избавил бы его в то время, то миссия Иисуса бы не была бы выполнена. И зря была бы наша вера сегодня. И мы все не могли бы спастись. Когда Бог молчит, не потому что Он нас не любит, а потому что Он понимает вещи, которые мы не понимаем. Вы помните историю? Вообще можно из жизни каждого пророка, каждого мужа Божьего в Библии найти моменты, когда вроде бы Бог был далекий от них или молчал. Почти в каждой истории. И это было всегда. Только в конце истории всем было понятно, что это во благо им Бог молчал. Ради них Бог молчал. Если бы Бог ответил в то время, вещи бы закончились намного хуже, чем эти люди просили. О чем я еще говорю сегодня? Я не знал, как это по-русски сказать, но я думаю, что по-украински получится у меня дать название моей проповеди. Я проповедую сегодня на теме украинской мовой «Вытримай удар». Как это по-русски будет? Выдержи удар не то. Это перевод, но это не фонетический. Не идет. Не звучит. А по-украински как гарно звучит. Вот, это уже ближе. Но давайте оставим по-украински. Или вы не понимаете по-украински? Пускай будет так, как я сказал, или нет? Вытримай удар, нет? Или вам не нравится украинская мова? Ну, только незалежность была вчера. Хотя бы вот в этом патриотизм проявим, кой-какой. Давайте оставим так. Вытримай удар. И, вы знаете, порой, друзья, есть моменты в жизни, жизненные ситуации, когда нам надо научиться выдержать удар, выдержать, перетерпеть страдания, мучения, неудачу и так далее. Выдержай удар. Удары судьбы ко всем идут. Но есть даже некоторые испытания, проблемы и удары, которые направлены и будут направлены к нам самим Богом. Кому-то это не нравится слышать. Бог посылает испытания, кого Он любит. Откуда мы это знаем? Потому что об этом написано в Библии. Стоит только открыть евреям, то помни какую? Конечно, 12 глава. И говорится, кого Отец любит, кого Он что? Не понял? Конечно, кого Отец любит, того Он наказывает. Значит, следовательно, если Отец накажет нам или нас, неужели это показывает нам, что Он нас не любит? Знаете, в Америке недавно, но 20 лет тому назад, 10 лет тому назад, на волне харизматической пробуждения, почему-то некоторые проповедники делали удар только на том, что Бог есть любовь. Окей, но часть его любви иногда требует от него, чтобы он наказывал. Но люди не говорят об этом. Люди говорят, как будто Бог только делает человеку приятно. Это неправда, потому что иногда то, что полезно нам, не будет приятно нам. Кто-нибудь когда-то получил уколы здесь или нет? Уколы, вот, в больнице, которые даются, где-то близко, в этом районе. Я помню, как это бывало у меня. Я убегал от этого дела подальше, как можно. Особенно в детстве. Я постоянно удрался. Но, вы знаете, что
это уколы, а те мне были неприятны. Но честно я вам скажу, они были полезны. Кто-нибудь согласится с этим или нет? И твои уколы тоже, может быть, они были не совсем приятны для тела, для твоего тела. Но я тебе скажу, на самом деле, они были концепт, если в общем, они были полезны для вас. Правда ли? Так и с жизнью. Иногда Бог позволяет некоторые уколам, некоторые неприятные моменты приступить к нам, чтобы нас потом охранить на будущее, защитить, спасать, изберегать нас, целостность нашу. Поэтому даже если в частности где-то не так получается, это Бог допускает, чтобы ценность нам была лучше. То есть, поэтому откройте, пожалуйста, 140-й Псалом. Будем читать все вместе. 1, 2, 3. Первый стих. Господи, Тебе взываю, поспеши ко мне. Внемли голосу моления моего, когда взывал Тебе. Хорошо. Теперь стоп. Можно читать всю эту главу. Это человек, который в ситуации находился. Может быть, сложной ситуации. Может быть, ему было тяжело. Он молится, чтобы Господь его услышал. И в 5 стихе он понял, почему Господь ему не сразу дал ответ. И он понял, почему Господь не дал ему то, что он просит. 5 стих. Все мы считаем. Пусть считайте. Нет, это не пойдет. Почему только пастор Армен считает? Надо, чтобы все считали. Откройте 140-й Псалом. Мы будем считать все 5 стих вместе. 1, 2, 3. Вот теперь я буду считать. Пусть наказывает меня. Пусть меня наказывает. Обычно от наказания все бегут. А тут пусть наказывает меня. Но праведник. Потому что если праведник тебя не обличит и не накажет, то злой потом будет смеяться над тобой. Поэтому пусть наказывает меня праведник. Это милость. Скажи, это милость. Это милость. Наказание от праведного. Наказание праведника. А что первый праведник у нас? Господь. Наказание Господа для меня полезно. Это милость в отношении ко мне. Не так мы часто мыслим, как Бог мыслит. А Слово Божье вот так говорит. Я помню, как моя мама наказывала в детстве. Я ее ненавидел за это. Но теперь я благодарен ей, что она меня тогда наказывала. Ой-ой-ой, если бы не наказывала. Ой-ой-ой-ой-ой. Не страшно подумать. Слава Богу, что наказывала. Что ей не было слишком жалко, чтобы наказывать. Пусть наказывает моя праведник. Это милость. Пусть обличает меня. Это самое лучшее елей для меня. Некоторые из нас, мы все. Елей здесь это прообраз молитвы, прообраз помазания. Мы все любим, чтобы за нас молились. Мы все, когда нам плохо, хотим, чтобы нас помазывали елеем. Чтобы нам принесли помощь от Бога, помазание Божие. Оказывается, друзья, что самое лучшее елей это то, о чем мы даже не подразумеваем.
Що саме лучше єле, это молитва за меня, помазанником или кем-то другим. Самое лучшее елей, это даже не помазывание пресвитерами меня елеем. Оказывается, самое лучшее елей, это что? Наказание и обличение праведника. Потому что одним наказанием, одним обличением ты можешь выучить такой урок на всю жизнь, который тебя избавит и спасет от столько неприятностей. Сколько людей уже на Украине сегодня пропали и свалились в яму, откуда некому их вытащить. Сколько людей уже пропали. Яму алкоголя, яму наркомании, яму пьянства, яму смерти, яму тюрьмы. Какие-то ужасные ситуации. Сколько людей уже ушли в мир иной. Только из-за того, друзья, что не было своевременно никому, кто бы их обличал. Обличение. Наказание от Бога. Это не показывает, что он жестокий или суровый. Это сейчас проявление его заботы и его любви в отношении к нам. Знаете, когда я был в миру, я грешил. Я особенно один грех очень любил. Знаете, я попался. И слава Богу, что я попался. Потому что после того, как я нарвался на такой, потом еле-еле выжил после этого. Я сказал, все, Господь, забирай, все, и дошло. Не надо уже ничего больше сказать. Потому что если бы тогда не дошло, меня бы уже не было живых сегодня. Стоило Богу допустить неприятность одно, наказание одно, все сразу доходит. Но горе тому человеку, друзья, у которого некому обличить. Горе тому человеку, которого некому обличить. Если тебя некому обличить тебя, ты уйдешь в пропасть. А некоторые из нас, друзья, по-человеческому, мы не любим, когда нас обличают, нас исправляют, или нам говорят что-то неприятное. Потому что действительно для плоти это неприятно. Я сам по себе знаю. Лет 5 стоило, чтобы себя дисциплинировать и выработать свою плоть, научить свою плоть не критически относиться к обличению в мой адрес, а чтобы научить себя принимать и научить себя согласиться и даже благодарить за обличение. Наверное, года 5 стоило. И на сегодняшний день, допустим, люди мне говорят какие-то негативные вещи, которые они думают обо мне или о нашем служении. И мне говорят, они обычно начинают далеко, или, допустим, извиняться. Ну, пастор, извините, вам не будет это приятно, но я еще, извините. Я говорю, Боже мой, если бы вы знали, я уже это рубеж перешагнул, я не обижусь, я уже все, не обижаюсь. Скажите прямо, как оно есть. Потому что я уже победил эту грань, я уже, слава Богу. Мне уже неплохо от того, что мне люди говорят правду. Мне уже, потому что если я начинаю замечать за собой, что мне неприятно, и что я злюсь или я обижен, потому что кто-то мне говорит исправление, я сразу понимаю, что у меня проблема, у меня с Богом не все в порядке. Значит, все, мое я опять ожилось. Значит, моя гордость опять высот свою голову. Надо, чтобы кто-то его обрезал. Надо, чтобы побыстрее его обрезать, чтобы мне могло принять то благое обличение, которое пойдет мне все равно на пользу, на будущее. Наказание и обличение – это лучшее елей. Каким образом мы с вами ищем елей? Мы ищем елей, чтобы нас возлагали руки, окей? Чтобы за нас молились. Но лучший способ принимать это елей – это принять Божье обличение.
конце, там следующая фраза там говорит, это лучшее елей, который не повредит голове моей. Мне нравится, как на английском написано. Там написано, это лучшее елей, от которого моя голова не должна отказаться. Класс! От которого не откажется моя голова. Не должна отказаться моя голова. Не должна отказываться. Моя голова не должна отказываться от такого елей. Это то елей, которое я должен принимать, обнимать. Это то елей, за которое я должен гнаться, которое я должен искать. Чтобы кто-то приходил меня обличил. Чтобы какой-то нашелся праведник в этой церкви, который может говорить истину, который не просто говорит приятные слова, который не просто крушит твою голову какими-то фразами, эпатитами, но который бы принес истину в мою жизнь, чтобы я понял, как я выгляжу перед самим Богом. Какой мне пользу, если вы будете мне говорить правильные вещи, если вы будете меня хвалить в то время, когда Бог меня совсем не хвалит, если Бог злится на меня, а вы меня хвалите, друзья, вы меня не помогаете, вы меня убиваете, потому что однажды я столкнусь с ним, и он меня не будет хвалить, он меня скажет, как оно есть, и это будет горе, и не дай Бог, чтобы это было поздно уже. Поэтому лучше, пускай это будет неприятно, но лучше я это услышу, как оно есть, как Бог обо мне думает сейчас, хотя это неприятно, но пускай это будет мне, потому что я знаю, это Его милость, а потому что если не будет облегчения, друзья, что-то другое будет, и это уже не облегчение, это будет наказание, или, то есть, наказание, либо облегчение, либо наказание. Если ты не можешь уже исправиться по облегчению, который есть милость, значит ты будешь получить наказание и суд. Либо наказание, тому, чтобы исправиться уже сейчас, исправляться, либо суд. А суд, это уже все поздно. Если суд Божий, не дай Бог, чтобы суд Божий пришел кому-то из нас в жизнь. Это беда, которая не дай Бог. Но пока Он нас еще обличает, пока Он нас еще наказывает, это значит, что Он имеет надежду в нас. Он верит в нас, друзья. Это значит, Он проявляет к нам пока милость. Это значит, Он проявляет к нам пока благость Его, пока милость, чтобы мы могли через это облегчение, через это наказание изменились к лучшему. Потому что если это наказание или облегчение прекратится, тогда Он позволит нам идти своими путями. И концов мы попадем под осуждение, и Его суд придет на нас. И это уже смерть, друзья. Hello! Дорогой друг, если есть кто-то в твоей жизни, если кто-то есть в твоей жизни, кто тебе говорит правду, и тебе может исправлять и облегчать, вот он твой друг. Он твой друг. Притчи. Откройте притчи. 15 глава. И 5 стих. Притчи 15:5. Глупый пренебрегает наставление отца своего. Наш отец — это Бог. И кроме того, у нас есть духовные отцы. Ваш духовный отец — это я. Мой духовный отец — это апостол Тов. Так? Глупый пренебрегает наставлением отца своего, а кто внимает обличением, тот благоразумен. Скажи, благоразумный. Тот, кто внимает обличение. Знаете, есть некоторые люди приходят в эту церковь. Допустим, есть одна церковь, наша душевная церковь, где-то на Украине, в селе. Он приезжает сюда, учится и так далее. И однажды он говорит: пастор Сандей, я не хочу быть под вас больше. Я хочу сам быть. Потому что я слушаю какого-то проповедника по телевизору каждый день, который говорит, наказание не может быть, Бог не наказывает. И также, если у вас какие-то проблемы, значит это дьявол.
Это только дьявол посылает испытания или проблемы, и только дьявол. Короче, если думаешь что-то негативное в жизни, только дьявол. Бог к этому не имеет отношения. И он говорит, пастор Саня, я не могу слышать, когда вы такие вещи проповедуете, что Бог допускает искушения, и что Господь посылает испытания, что трудности, это нормально в жизни верующих, что я не могу, я ухожу от вас. И есть также такие же люди, которые уходят из нашей церкви, потому что говорят, что ваш пастор слишком жесткий, слишком много говорит такие вещи. Слушайте, Библия говорит нам, благоразумен тот, который любит обличение. Надо любить. Если вам повезло иметь церковь такую, где вас не просто гладят по голове, где не просто говорят то, что вам очень слышать, где не только как-то вас обходят, чтобы вы не обиделись на пастора, а там, где вам говорят то, что Бог хочет слышать, то, что Бог хочет сказать, то вам повезло, дорогие. Где тебе они говорят, приди, принеси деньги, или принеси свечку, и зажигай, и вернись обратно, каким как ты есть. Самое главное, приноси. А это беда. Это беда. Потому что обманным путем вы дойдете уже до конца вашего дня на земле. Подумайте, что все в порядке. И тогда реальность, жестокая реальность, откроется перед вами. Оказывается, не все было в порядке. Ты можешь пить, ты можешь курить, ты можешь гулять, ты можешь блудить. Лишь приходи в церковь и принеси. Нет, такое здесь не пойдет. Я говорю всем, что если ты думаешь, что из-за твоих денег церковь не будет жить, что один человек однажды говорит, я не буду давать сюда десятину и пожертвования, потому что вот вы мне что-то говорит, вы мне, я не знаю, что вы с этими деньгами делаете. Я говорю, слушай, я говорю, ну молодец. А он говорит, я много даю, потому что если я не буду давать, у вас банкротство, вы будете банкротство. Я говорю, я не могу себе представить, что еще такие глупые люди на свете есть. Разве до тебя не дошло, что это Бог, это Божье, причем тут слушай. Я говорю, напиши иск на Бога. Причем тут я? И я говорю, именно тогда, когда ты перестанешь давать, ты увидишь, что Бог сделает. На зло тебе он увеличит наш приход 3 раза. Вы знаете, после того, как этот человек ушел из нашей церкви, всякие люди начали приходить к нам, богатые люди. Тогда у нас не было богатые люди. Люди, которые дают десятину миллион раз, не миллион, 10 раз больше, чем он давал. Но я буду тебе все равно говорить правду. Тебя не любит, но ты не любишь это, тебе не нравится, но пускай Бог полюбит меня, что я говорю правду. Лучше, чтобы Бог был доволен со мною, чем чтобы человек был со мной доволен. Лучше, чтобы человек со мной был недоволен, но чтобы Бог был доволен со мною. Вот это мне нравится лучше. И, друзья, я вам даже еще больше скажу. Если вы ходите в церковь, даже в эту церковь, вы ходите в церковь месяц, 2 месяца, 3 месяца, полгода, и вы слушаете только такие проповеди, которые вас не облегчают, абсолютно не облегчают. И если вы слушаете проповеди постоянно, и нету вызовы, которые бросаются вам, чтобы вам улучшиться где-то, чтобы что-то вам изменить в себе. Если вы ходите в такую церковь, и вам совесть не облегчает, что надо что-то изменить после проповеди, тебе надо убегать подальше от такой церкви. Что тогда? Зачем тогда мне ходить в церковь? Получается, я все уже знаю. Если мне проповедь не облегчает, мне совесть не облегчает, мне не хочется тянуться к лучшему, мне не хочется тянуться к изменению, мне не хочется самосовершенствоваться. Зачем мне тогда ходить в эту церковь, скажите мне? Поэтому это норма.
Если здесь мы ходим в церковь, и Господь через проповедь, через слово обличает нас, это значит слава Богу. Это значит, мы еще в порядке перед Богом. Это значит, Господь еще нас любит. Но слушай, дорогой, на кого Господь прогневался, того Он перестает обличать. Напишите это себе. На кого Господь гневается, того Он перестает обличать или наказывать. Если Господь уже махнул рукой на человека, Он позволяет ему идти своим путем. Это страшное дело. Это страшное дело. Если Господь тебе уберет свою руку из твоей жизни, перестанет тебя наказывать и исправлять, значит все, хана тебе, попался человек. Значит все, ты круто пропался. Вот почему написано, что мудрый, наоборот, будет любить обличение. Будет любить. А глупый, пренебрегает. Он думает, что он в порядке. Ну зачем мне яйца? Он глупый, оказывается. Не умный, а глупый. Давайте посмотрите 25 глава притчи. 25. 12 стих. Золотая серьга и украшение из чистого золота это мудрый совет. Мудрый обличитель. То есть обличитель это как золотая серьга и украшение из чистого золота. Для внимательного уха. Для внимательного уха мудрый обличитель, если у вас есть обличитель в вашей жизни, если есть мудрый обличитель, который вас обличает, значит это как украшение вам. Как украшение. Вы знаете, как серьги и золото, и прическу, и украшение украшивают человека. Я постоянно смотрю на Алину Степановну, когда она приходит ко мне. У нее разные что-то в руки. Я смотрю и говорю, как она подбирает, где она находит такие вещи. Очень интересные. Разные серьги, разные такие украшения очень притягивает. Вот, точно так же, как украшение притягивает и делает женщину или мужчину красивой, таким же образом обличение. Вот тем же и служит обличение жизни человека. Вот, женщины, вам до вас это дойдет больше. Женщины, вы понимаете, как классно, когда вы прическу сделаете, все хорошо, нормально, да? Конечно, мы верующие, не на это мы уповаем. Мы уповаем прежде всего на внутреннюю красоту. Но это тоже хорошо. Я лично проповедую так и верю, что если кому-то нужно делать украшения хорошие, и прическу хорошие, все, и носить украшения, то это только христиане имеют право. Вы знаете почему? Я вам это докажу. Написано, что пускай ваша красота не будет во внешних сплетениях волос и серьги и так далее. Что имеется в виду? Имеется в виду, что пускай ваша красота будет во внутреннем содержании. А скажите мне, пожалуйста, если сравнивать верующих и неверующих, у кого на самом деле есть внутреннее содержание, чистоты, скромность и так далее? У кого есть? У верующих. Только верующие уже очищены изнутри. Только верующие уже омыты кровью Иисуса Христа во внутреннем человеке. Только они достойны привести внешность соответствие со внутренним содержанием. Вот о чем речь. Наоборот, мир, допустим, они украшивают себе внешне. Попытайся с ними жить 2 дня, и у тебя волос дымом становится. Потому что это получается обман. То есть они не имели права носить украшения, потому что они еще не привезли свое внутреннее соответствие. То есть только человек, который уже внутри в порядке, только он может принести. Представьте, что тогда толку тебе быть внутри хорошо? Ты верующий, порядочный, да? Ты живешь скромно, ты живешь.
но чистоте, а внутри ты будешь выглядеть как бомж. Кому это дает славу? Снаружи, вернее, снаружи ты будешь выглядеть как бомж. Кому это дает украшение? Это наоборот позор приносит Богу. Вот почти о чем речь идет. То есть только верующие, я верю, имею право носить украшения. Читайте Исаия, 61 глава. Написано, что церковь это будет как украшенная невеста. Потрясающая. Даже в Откровении написано украшенная невеста. Если Бог говорит, что украшенная невеста, значит Бог не против украшений. Сам приводит украшенная невеста как пример. Кто-нибудь понимает меня или нет? Поэтому глаза некоторых ваших мужей бегают по чужим женам, потому что вы же это самое, не делайте вас себя привлекательным к нему. А он замешает, вы думаете, что он слепой? Он не слепой. Он чужих замешает. Поэтому, если ты верующий, у тебя внутри все в порядке, давай, сделай соответствующую поправку наружу. Дай славу Богу. Короче, как я туда попал? Да. Написано, даже сам Бог говорит, что обличение и мудрый обличитель, как серьги из золота, как оно украшает женщину. Даже вот в этом месте Писания, что Бог сам даже говорит, что это украшает. И что таким же образом, так как серьги украшают и украшения украшают, таким же образом обличение украшает. Друзья, вы знаете, честно говоря, по плоти нам никому не нравится, чтобы нас обличали или ругали и так далее. Но вы знаете, даже если это несправедливый такой высказанный наш адрес, но обличение, да? Потому что такое бывает часто. Люди тебя не знают достаточно, и они приходят преждевременно к выводам несоответственные. Но все равно благодари Господа за них. Лучше принимать это, задуматься об этом, чем безлим на них. Потому что безлим на этих людей, которые вам говорят, высказывают, это вам все равно не поможет. А возможно, что даже в том несправедливом исправлении, это самое, которое они говорили, возможно, Бог это допустил, чтобы подсказать вам что-то. Или чтобы вам обратить внимание на что-то. Может быть, они, допустим, некоторые люди говорили мне некоторые слова, которые я точно знал, что это неправда. Но я все равно поблагодарил их, делал вид, что это все правильно говорили. Я говорю, хорошо, я учту. Но почему я это сказал? Потому что я знал, что когда я буду потом размышлять над тем, что они сказали, Бог мои глаза откроет, чтобы видеть полную картину и заметить и подчеркнуть именно то, что он хочет, чтобы я подчеркнул. Вы понимаете, да? Иногда Бог так работает. Поэтому тот, кто вас обличает и подсказывает и исправляет, не ваш враг. Это не ваш враг. Враги по-другому поступают. Откройте Притчи 27, 5-6 стихи. Лучше открытое обличение, нежели скрытая любовь. Враги поступают по-другому. Знаете, что враги делают? Они делают открытая любовь, а потом задное обличение. Критикуют тебя за твоей спиной, в то время, когда они с тобой дружат перед глазами. То есть, и Библия говорит, что это плохо. Наоборот, лучше, чтобы вам открыто высказывали то, что вы делаете неправильно, чем вам сказать, все в порядке, ты хороший, ты это самое. А наоборот, уйти от вас и обсуждать вас за спиной. И говорить плохие вещи о вас. Вот это не дружба. Эти люди на самом деле не ваши друзья. Они, я не сказал враги, но в принципе они просто
Они ненадежны для вас. А надежные дружба и друзья – это те, которые могут с вами дружить. И не только за то, что приятно все, и все идет по-правильно, а те, которые могут с вами дружить, и все равно вам высказать свое мнение о ваших поступках и исправлять и вас иногда. Вот это есть дружба. А когда с нами дружат в глазах, а за спиной критикуют, вот это не дружба. Может быть, ты даже не в курсе, что они критикуют. Но если они тебя любят, на самом деле, они скажут тебе в лицо. 5 стих. Лучше открытое обличение, нежели скрытая любовь. Искренне укоризны от любящего. И лживый поцелуй ненавидящего. Лживый поцелуй. Ненавидящий иногда целует. Он ненавидит тебя и все равно тебя целует. Но искренний человек от любви может тебя укорить. И это нормально. Конечно же, почему эта проповедь важна? Если мы с вами не сделаем, как вам сказать это? Если мы с вами не расположим людей к себе, если мы не создадим ситуации или настроение, чтобы наши друзья могли нам сказать правду, то даже друзья нам не будут говорить правду. Не потому что они плохие друзья, и не потому что они злые или враги, а из-за того, что мы сами противные. Потому что мы не принимаем обличение, мы не способны принимать обличение. Все от нас будут отворачиваться, все будут мокать, все будут делать вид, что у нас все нормально. В то время, когда они же сами видят, что мы идем к погибели, и они не будут иметь способности и смелость сказать нам, потому что мы плохие, мы не мудрые в том, чтобы принимать советы и обличения. Вы понимаете, что я говорю? Как глупому. Да. Так и, да, она мне говорит, что в другом месте Писания написано, что глупому лучше не говорит. В уши не говорит. Глупому в уши не говорит, потому что он не понял, он не способен принимать. Потому что я лично даже скажу, я смотрю мои друзья, или с кем я общаюсь. Я смотрю, подбираю. Не подбираю, а смотрю, кому я могу из них говорить правду, и кому мне лучше помочь. Когда я вижу, что человек, если я, даже члены церкви, если я вижу, что он постоянно выставляет защитную реакцию, или делает, лукавство, делает, уходит, и не хочет, короче, чтобы я ему говорил правду, или я ему начинаю говорить, а он злится, или он, наоборот, начинает меня убегать. Вы знаете, что я делаю? Зачем мне нарабатывать себе лишних врагов? Я просто мушу. Я говорю, он хочет слышать только, хорошие. Я говорю ему только то, что он может слышать. Не потому что я плохой, или не потому что я его не люблю, а потому что он меня сделает врага. Ему хуже будет, если я ему это скажу. Он будет злиться, он будет ожесточаться. Зачем мне еще ему плохо сделать? Потому что я хочу ему сказать правду. Такие люди, даже сам Бог убирает руку от них. Пускай он сам идет по своим дорогам, и пускай наберет шишки. Пусть наберет шишки. А он обязательно их наберет. Обязательно. Посмотрите, 29 глава притчи. Посмотрите сам. То, что наберет шишки, это 100%. Посмотрите, 29. Я сам помню, сколько шишек я набрался в свое время. Но чтобы не набрать шишки, не дойти до такого, что куда ни кинешь, лбом разбивается, надо лучше слушаться. Лучше слушаться.
29 глава притчи, 1 стих. Человек, который будущее обличаем, ему-то повезло. Но он не знает, дурак, и не понял, что ему это для него это хорошо. А что он говорит? Ожесточает вину свою. Мол, я сам знаю, я все правильно делаю. Но, конечно, я несовершенный, но я такой-то, вот какой-то заслуга перечисляет. Он пускай ожесточает. Все. Человек, который будущее обличаем, ожесточает вину свою. Внезапно сокрушится. И не будет ему чего? Что-то сзади там не слышу ответ. Чего не будет? Не будет. Конечно, потом он прибежит к пастору, потом прибежит в домашние группы, когда уже понабрал себе эти все грузы, которые, когда дьяволы, когда сокрушение уже неименуемое, уже, извините, обгоняли его. Он уже прибежит к пастору, помолитесь за меня, в церковь помолитесь. Все уже молятся, но ничего уже не помогает. И он же будет упрекать церковь. Что вот пастор не помазан, значит, а церковь вообще Бог не слышит, потому что я молился, значит, я просил их молиться, они молились, ничего не произошло, значит. А потому что даже если бы Иисус молился, ничего бы не произошло. Что ты понял? Ты понял? Ничего не произойдет, потому что там написано уже в слове, Бог не будет противоречить свое слово. So, если тебя уже пытались обличить, 1, 2, 4, или не сколько раз, я не знаю, сколько раз Бог даст тебе еще шанс. Не знаю, сколько раз. Но ты не способен принимать и наоборот благодарить Господа, что нашелся. То бы тебя исправил, ты наоборот ожесточаешь уши. Или швей, вот я не пойду в эту церковь больше, они только и критикуют, вот они нету любви, значит, коронная фраза. Нету любви, значит. А из тебя что прется? Как у тебя любовь прется. Посмотри. Там, конечно, нету любви, а у тебя, столько прямо такая любовь. Тот, который будущее обличает, ожесточает шлю свою, внезапно. Скажите внезапно. Внезапно сокрушится. Часто мы думаем, почему бывают такие внезапные сокрушения на некоторые судьбы. А потому что внезапно написано. Все. Будет. И это будет. В то время, когда он думает, что я герой, я все это делаю, как я хочу, и все равно но ничего, ко мне не приближается ничего. Все как бы на руки, или как мы говорим. Но все мои поступки мне, я обхожу это самое, мне на руки все. Или как? Сходят с рук, да. Все мои это самое сходят с рук. Именно тогда будет, когда ты думаешь, что все в порядке, я все совершенный, тогда внезапно сокрушение приходит. Внезапно. Подними руки и скажи: Господь, избавь нас от внезапного сокрушения. Исправь вовремя. Пошли обличения и наказания, чтобы изберечь от внезапного сокрушения. Слава Тебе, Господь. Знаете, когда у нас были эти неприятности, когда нам менялись, как будто вся страна занималась мною. Все неприятности со всех сторон. Я молился порой, друзья, слушайте, 1 неделю я взял. Я закрылся с Богом. Я молился каждый день, 7 дней. Каждый день по 18 часов. Несколько дней подряд, 7 дней. Я закрылся 24 часа в сутки. И я молился. 18 часов. Вот так. После того, как я это сделал 2 раза, и я вижу, что эта проблема не решается, я понял, что тут дьявол не пришел. Что не пришел?
Дьявол тут что? Всякий раз, когда ты молишься, ты постишься, ты все делаешь, и ничего не помогает. Бог тебя не помогает. Значит, тебе что-то надо. Либо сам Бог, либо сам Бог тобой занимается, либо тебе что-то надо изменить быстренько. Тогда я тут же понял одно. Я изменил мою молитву. Знаешь, как я стал молиться? Говорю, Господь, я уже настолько молился, что вместо, чтобы стало лучше, еще хуже стало. Я говорю, Господь, все, сдаюсь. Я начну менять мою молитву. И моя молитва теперь будет такая. Господи, пусть эта моя неприятность и проблемы все не прекратятся, пока ты не добьешься именно ту цель, те перемены, то ради чего ты это все вообще допустил. Пока я не научу урок и те истины, которые ты хочешь мне преподать через эти неприятности, пускай не прекратятся. Пускай наоборот эта проблема умножается. Пускай мне еще стало тяжелее и мне стало еще хуже. Пускай никто не может мне помочь. Пока я не научу и не выучу тот урок, который ты хочешь мне преподнести. Потому что я знаю, если до меня не дойдет этот урок, выход будет один. Внезапное сокрушение. Внезапное сокрушение. Друзья, не за все твои беды дьявол ответственный. Порой тебе надо просто послушать обличение мудрое и все. И тогда, потому что порой некоторые неприятности, которые у нас есть, это Бог допускает их, чтобы нас сохранить и спасать от неправильных шагов в жизни и от внезапных сокрушений. Вот вчера у нас был прямой эфир. И кто-то задал вопрос. Жизнь дана Богом. Но почему она такая тяжелая? По телевизору, в прямом эфире, на телевидении. Если Бог, это Божий дар, жизнь это Божий дар, Бог дал жизнь, почему она такая тяжелая? И я ответил ей. И сразу ко мне приступила разные мысли. Примеров, которые я мог бы приводить. Но это по телевизору нету времени. Жизнь, да, Божий дар. Но не только Божий дар, но добрый дар тоже. Жизнь не рассчитана, чтобы она была так тяжелая или тяжелая. Вот она, жизнь, становится тяжелая, тогда, когда мы живем не по концепту, не по руководству, не по паспорту, не по паспорту, не по правилам. Слушай, друзья, все, абсолютно все, что делается вне правила, всегда заканчивается плохо. Все, что делается вне правила, не по правилам, всегда все тяжело. Бог не бросил нас, чтобы нам жить здесь и выживать по законам Дарвина. Когда будет выживать только сильнейших. Нет. Он дал нам правила, руководство, чтобы мы могли жить соответственно Слову. Чтобы нам жизнь Божий дар была благой для нас. Мне рассказали недавно об одном молодом человеке, который сюда пришел к Богу, покаялся. Я молился за него. И его дух алкоголизм, который зависимость, который его мучила 15 лет, оно ушло вот так. А потом, через какие-то 2-3 года, не 2 года, он начал говорить, вот я нашел какую-то церковь там, другую, в городе, вот пастор Сандей, значит, меня уже не удовлетворяет. С женой, они с женой. Мы нашли какую-то церковь, и мы хотим сюда ходить. И я, конечно, благословил, я всегда всем благословляю. Никогда, если вы пастор, не удерживайте людей, которые хотят уйти из вашей церкви. Это наоборот, Бог вас
Аж уводит вас от неприятностей. Это Господь милует вас, если кто-то уходит из вашей церкви. Я с удовольствием всегда такие люди благословляю, я отпускаю. Хорошие. 2 года после того, как они ушли от нас, они вместе пришли с пастором Галиной, Наташей и так далее. Все, которые пришли вместе с ними, стали, состояли в жизни. Посмотрите на Потапаева сейчас, да? Софию, Наташу, все состояли. А они, мало того, что остались на том же уровне, он потом вообще ушел из семьи, загулялся, начал блудить, семья распалась. И когда уже плохо так, эта жена, которая говорила, что я не могу в эту церковь ходить, сама эта жена уже нашла Наташу, потом Наташа мне рассказала, надо спасать эту церковь. Опять кому прибегать? Тому, кто уже помог один раз. И мы включились в это. Короче, удалось нам с Божьей помощью молились, его вызвать. Он уже в другом городе жил с другой женщиной. Мы его нашли, слава Богу, Бог помог. Он ушел из семьи, из той семьи, от той девушки вернулся в Киев, примирила семья, и они опять начали сюда ходить. Но если вас уже нету здесь 4 года, то как бы я вас не любил, и как бы вы не были близко ко мне, я вас уже не могу поставить наряду с теми, которые были со мной. Я сказал, вам надо пойти обратно в домашнюю группу. И с нуля все начинать. Группа АБЦ и так далее. Для них это было оскорбление. Сказали, нет, мы вот там, в той церкви делали то, мы были лидерами домашней группы и так далее. Просто, что тебе стоит? Просто послушаться, просто послушаться, Они с обидой опять ушли. И теперь я слышал, что в тюрьме там гуляют. Тот, который будучи обличаем и ожесточаешь святою, внезапно сокрушится. Они выехали в Израиль, обнаружили, что кто-то из них еврей. Даже в Израиле тебя не поможет. Изменение даже в стране тебя не поможет, если ты не хочешь измениться изнутри. Вы понимаете? И государственные дотации и так далее не поможет. Не поможет. Если кто-то еще тебя обличает, тебе повезло, дорогой. А желание просто жить вольно, как хочешь, свободно. Потому не смешно это все заканчивается. Не весело. Хорошо, в Израиле уже все. Шашка была наполнена. Человек уже опять запил. 5 лет не пил. Запил так, что превратил жену в ящик, босовский ящик, или как называется. Груша. Да. Как босовский. Убили ее так, что ее нервы уже не выдержали. Она вынуждена однажды позвать милицию. Короче, человек сейчас гуляет в тюрьме израильский. Какая разница, израильский или это украинский? Только потому, что люди не хотят просто слушаться. Не жалко за них, я их люблю. И много у меня таких примеров, миллион. Но не миллион, то есть много. Вытрымай удар, научитесь вытрымать удары. Благодарение и благодарить Господа. Конечно, не все неприятности и удары, и испытания, и искушения, и проблемы от Бога. Прежде всего, когда у вас проблемы приходят, прежде всего, что нужно делать, это запретить дьявола, это противостоять дьявола, и он убежит от вас. Но если он не убегает, может быть, не в дьяволе проблема. Может быть, Бог хочет тебя помазывать твою голову елеем. Лучшим елеем. Пусть твоя голова не окажется от этого елея. Она не убивает, она украшает. Преклоните голову. Будем молиться. Скажите Богу, Господь, помоги мне. Не бей жестокосердие. Помоги, чтобы я был способен принимать обличение и наказание от Тебя
и от праведных людей, которые ты посылаешь на мой путь. Если Бог перестанет обличать вас, все, вы пропали. Не дай Бог. Это значит свободный путь, свободная дорога к разрушению, самоуничтожению. Скажи, Господь, не покинь меня, молитесь Ему. Если я что-то сделал не так, Господь, исправь меня. Приводи ко мне настоящих друзей, которые могут мне говорить правду, поправлять. И помоги мне одержать победу над плотью, чтобы моя плоть не отказывалась от обличения. Некоторые из вас, Бог уже вам говорит через проповеди, чтобы изменить определенные вещи в вашей жизни. Но вы не слушаетесь. Вы делаете вид, что это вы не можете меняться. Алло, измени вовремя, пока не будет совсем плохо. Одна девушка здесь, она оказывала, работая в церкви, жила в блуде, таким же, как она, который тоже вроде бы ходил в церковь. Делаю вид, что меня обманываете или себя. Бог обличает. Бог даже даст слово знания однажды, что девушка, которая живет в блуде, странно, вы не расписали и так далее. Они это слышали все, но продолжают. Вдруг ее привели ко мне. Что у тебя такая? Раковая опухоль обнаружили в блуде. Бог обличает. И я молился, и ничего не произошло. Оказывается, она не покалась. И мне не покалась, не исповедовалась. Не сказала, что, пастор, я живу неправильно. Она не скрылась, потому что боялась. Но скрылась это от меня. Все молились. Ничего не помогло. Потому что Бог-то знает, что ей надо было сначала покаяться. Обличение слышится. Но врачи же что они могут делать? Вырезать один раз. Вырезали грудь один раз, а в другом груду появится и все. Это страшное дело. А то, что второй грудь вырежут, а метастаза уже в горло и в голове пошло. Кто уже поможет? Hello! Пусть Бог не прогнется на тебя! Потому что только на того, кого Бог прогневается, Он перестает того наказывать. Поднимите руки, скажи, Господь, обличай меня. Пусть моя голова не откатится от этого. Дай мне силу и способность быть обличаемым. Слушать обличаемым. Помоги мне, Господь. Пусть моя голова не откатится от него. От твоего исправления и обличения. Помоги мне жить согласно твоему слову и прославить тебя в моей жизни. Во имя Иисуса Христа. Кого Отец любит, того и наказывает. Давайте откроем, я это прочту, Евреям, 12 глава. В это время, если у вас свидетельство относительно этой проповеди, выйдите на сцену, пожалуйста. Аминь, за сценой. Или у вас жертву благодарения, тоже выйдите за сцену. 12 глава Евреям. Я не хочу, чтобы вы спешили уходить сегодня, потому что в конце служения мы будем все равно молиться. Евреям 12 глава, с 5 стиха. Изобилие утешения, которое прилагается вам, как сынам. Скажите, утешение, которое прилагается нам, как сынам. Вот только сынам Бог прилагает такое утешение, друзья. Нам, как сыновьям, Бог прилагает такое утешение. Сын мой, не пренебрегай наказание Господне. И не унывай, когда Он обличает тебя. Бог, когда Он любит человека, обличает его. Когда Он любит человека, наказывает его, если он делает не то. А если Господь не будет наказывать и не будет обличать вас, если Господь перестанет наказывать и обличать, значит человек попался. Это страшное дело. Кого Господь перестанет обличать, тот
Тому нельзя завидовать, потому что он все. Его ждет внезапное сокрушение, уничтожение. Внезапное, не дай Бог. Ибо Господь кого любит, того наказывает. Кого Бог наказывает? Кого любит. Кого любит, того наказывает. Кого любит, только того и наказывает. Кого он не любит, ему все равно, он на него не обращает внимания. Пускай делает сколько зло, он начнет делать. Поэтому, друзья, нам нельзя упрекать Бога временами и сказать: Господи, вот неверующие люди, тот так живет, тот так живет, тот так грешит, тот так грешит, а им сходится с рук. Им все хорошо, ничего плохого не бывает с ними. А я верующий, я молюсь Богу, а почему у меня бывают неприятности? Слушай, слава Богу, что ты не на их местах. Потому что им Бог уже отмахал рукой на них. Не дай Бог, чтобы Бог на нас отмахивал рукой. Это страшное дело. Часто мы не понимаем, почему нам, верующим, бывает так тяжело, а не верующие, как будто ничего такое. Потому что кого любит Отец, того Он и что? Наказывает. Кого Бог любит, того и наказывает. Если бы Он не любил, Он бы закрыл глаза. Это то же самое, что вы видите меня сейчас. Если я слепой, я иду, и здесь обрыв. И вы видите, что я не вижу это обрыв. Что вы бы делали? Вы бы бежали, чтобы меня схватить, правда ли? Потому что вы любите. А если вам все равно, и если вы бы были моим врагами, вы бы позволили, чтобы я упал. Это как Бог. Кого Он любит, того наказывает. Бог не может закрыть глаза, когда Он видит, что мы делаем что-то смертоносное себе. Мы повредим себе на будущее. Он что-то делает, чтобы остановить нас. Однако наказание Отца тоже можно избежать. Можно избежать наказания Отца только через чего? Послушание. Если мы будем слушаться Богу и будем ходить по Библии, по заповедям, по Слову Божьему, то, конечно же, не за что нас наказывать. Именно тогда, когда не доходит до нас по-хорошему, именно тогда Бог и позволяет, чтобы облегчение и наказание пришли. А так Бог сначала будет пытаться нас исправлять через чтение Библии, через проповеди, которые мы слушаем, через наши супруг, через друг друга. Когда это уже не доходит до нас иначе, потому что Он любит нас, Он позволяет, чтобы какие-то обстоятельства сложные, проблемы, чтобы они лучше донесли этот урок до нас. Вы понимаете, что я пытаюсь сказать? Кого Он любит, того Он наказывает. Бьет же всякого сына, которого принимает. Бог бьет всякого сына, которого принимает. Кто-то думает, что Бог это только денди, свити. То есть молоко это как просто шоколад. Нет, Бог бьет, кого Он принимает. А кого Он не принимает, того Он уже предал в руки сатаны. Это страшное дело. Если вы терпите наказание, то Бог поступает с вами как ценами. Именно тот, кто способен принимать это наказание, Бог с ним будет поступать как сын. Ибо если какой сын, которого бы не наказывал Отец, даже в естественном, нету такого сына, таких детей, чтобы Отец не наказывал. Если же остаетесь без наказания, которое всем общее, то вы незаконные рожденные дети. А значит, не сыновья. Это серьезная вещь. Если вы избегаете, если вы не хотите принимать наказание Божие, значит, вы его не дети. Притом, если мы, будучи наказываемые плотскими родителями нашими, боялись их,
то не гораздо ли более должны покориться Отцу Духов, чтобы жить? То есть, если даже родители по плоти мы боимся, тем более мы должны покориться Отцу всей плоти, Бог, который всей вселенной, который над всеми, под кем мы ходим, чтобы мы могли жить. Наказание Отца, друзья, Божье исправление способствует нам жизнь. Скажите кому-то, Божье исправление способствует твою жизнь. Те наказывали нас по своему произволу для немногих дней. А Бог на этот раз наказывает нас для пользы, чтобы нам иметь участие в святости Его, чтобы нам иметь участие в Божестве. Божье наказание для того, чтобы мы имели участь, стали участниками Его святости, Его блаженства, чтобы Божье Его помазание, Его характер стал нашим. Всякое наказание в настоящее время кажется не радостью, а печально и печалью. Но после этого наказания, наученным через него, доставляет мирный плод праведности. Есть плод наказания, друзья. Верующие, чтобы вы достали список людей, за которого мы молимся, чтобы Бог привел их к покаянию. А если вы здесь первый раз в нашей церкви сегодня, я прошу вас, помашите мне рукой, если вы хотите принять. Давайте будем слушать свидетельство. Добрый день, дорогая церковь. Пожалуйста, я прошу всех, присядьте, пожалуйста, не уходите сейчас. Ребята, присядьте на месте. Девушки, которые там, присядьте, а? Присядьте. Добрый день, дорогая церковь. Я благодарю Господа, что могу с этого места одновременно поздороваться с вами со всеми. И благодарю Господа за то, я покаялся 4 месяца назад. Но Господь 1,5 года назад сверхъестественной силой дал мне своей любовью, освободил меня от наркотиков. Ой, сколько? 1,5 года назад. Сколько лет ты кололся? 7 лет я кололся. Он меня освободил от наркотиков. Я помолился в тот день. И не только Он меня освободил, Он меня избавил от мучения, от ломки. И у меня не было ломки. Все удивлялись, почему у тебя нет ломки? И я благодарю Господа за то, что Он меня привел в эту церковь, за то, что Он меня питает Словом Божьим Своим, за то, что Он меня укрепляет в служении Авраам. Суббота есть очень помазанная для мужчин. Я обращаюсь ко всем мужчинам. Приходите в субботу. Этот день Господь нас уделил для мужчин. Он и все дни уделил, но этот день особенно. Он открывает нам. В 6 часов вечера мы ждем всех мужчин на служении Авраам. Он укрепляет нас, Он нас одаривает своей любовью на этом служении. Слава Господу! Будьте благословенны. Послушайте, церковь, может быть, ты тоже не знаешь об этом. Мы приняли решение, все мужчины, кто здесь. Аминь? Мужчины, я не слышу вас. Давайте, пускай все мужчины скажут аминь. Послушайте, все мужчины, мы хотим делать наш прямой эфир, субботную проповедь, только посвященной теме мужчины. Мужчина. Потому что вчера независимость была, а следующую субботу мы хотим посвятить тему мужчина. Как важно возродить мужского половина, мужского часть населения нашего. Если мужчины не возродятся, страна не состоится. Вы слушайте меня. Поэтому в эту субботу мы хотим делать телевидение, только мужчины мы хотим видеть на экране. Не будет женщин, только одни мужчины. Нам нужно 130 мужчин, чтобы пришли. А сегодня нам нужно, чтобы записали 150 мужчин на прямой эфир. Мы будем свидетельствовать на Украине, что мы мужчины по Божьему типу. Мы не курим, мы не пьем, мы не гуляем, мы не колемся. Мы мужчины, которые Иисус освободил. И Бог может то же самое делать для всех мужчин Украины. Кто бы хотел участвовать в этом? Только одни мужчины будем заявлять
о Божьей любви. Что Бог делает для вас? Добрый день, дорогая церковь. У меня великая... Извините, тише в зале, послушайте эти свидетельства. У меня очень большая радость, я хочу с вами поделиться. Бог по своей милости и благодати просто привел моего сына из заточения только потому, что мы посвятили, вся семья посвятила себя ему. Я вам расскажу, как это произошло. Мы жили неправильной жизнью. Наш сын страдал от того, что мы с мужем все время выясняли отношения. Я была главой семьи, я приносила финансы, муж не работал, он почему-то готовил, убирал. Все было неправильно. И тут просто... пришел Бог в мою жизнь, и я поняла, что мы просто катимся в ад. Я пришла в эту церковь, покаялась, через 3 дня пришел мой муж, покаялся. Я сразу пошла в институт учиться. И вы знаете, сын тоже покаялся, но он почему-то не отдал всего себя Богу. И Бог сказал ему: я тебя изменю так и сделаю то, о чем ты никогда не мечтал. Нет, он просто занимался таким мелким криминалом. И когда началось следствие, нам сказали $2000, и следствие будет аннулировано. У нас продавался дом, и мы не хотели платить. Мы верующие, мы знали, что Бог нас выведет, мы отказались от этой взятки, мы не дали. И Бог поместил сына в детскую колонию, а нас оставил здесь. И вот он приехал в пятницу, и вы знаете, он в диком шоке. Ему дали 4 года, он сидел всего лишь 1,5. По милости Божьей. Все в колонии сказали, он очень рано освобождается, ему еще рано. Но мы знаем, что у Бога есть времена и сроки. И Бог его освободил. Он покаялся в нашей церкви еще до того. И сейчас он покаялся, и его слова: «Меня тошнит, мама, от криминала. Тошнит. Я не хочу этим заниматься. Я хочу работу, за которую я буду получать достойную зарплату. Я хочу учиться». И я смотрю на вас. Это не мои родители. То есть Бог нас изменял здесь, Его изменял там. И сейчас в нашей семье любовь, мир, счастье, покой. Но вы знаете что? Как только это случилось, муж сказал: где твой Бог? Почему это произошло? А Бог мне сказал: я просто вас так люблю, что я допущу вот это испытание для вас, чтобы вас очистить и довести до того совершенства, которого вы не могли достичь своими силами. И я сегодня хочу принести эту жертву благодарения, как конец всякому проклятию, которое работало доселе в нашей семье, и просто благодарю Бога за Его любовь, которая выводит в нас в победу, процветание и удивительное Божье совершенство. Как раз это есть пример этой проповеди нашей, да? Если бы сын этот, видите, Бог ему предложил, чтобы он покаялся здесь на свободе и уже изменился. Бог бы его изменил. Но он не хотел, и поэтому, чтобы спасти его, Бог допустил, чтобы он попал в тюрьму, и только там дошло до него то, что Бог хотел донести до него на свободе. И теперь он сделал правильный вывод. Но если бы родители не молились, тюрьма никого не меняет, тюрьма никого не спасает. Но благодаря молитве родителям, это послужило ко благу. Аминь.